вкусного всем. К сожалению, так повелось, что аджика у нас называют что угодно. Очень далекое от понимания сути этого слова. Под что угодно я подразумеваю различные томатные соусы, иногда сладковатые, иногда на основе добавок фруктов. Давайте разберемся. Во-первых, слово аджика в переводе с абхазского означает соль. Там есть ряд легенд, откуда в соли появился перец, связанных с пастухами, баранами и особенностью их пищеварения. Но в любом случае аджика это соль. И не сахар, не фрукты. И кстати на нашу аджику пойдет 3,5 ложки соли. А на вкус она в итоге будет как сама соль. Полезно и продумано. Во-вторых, никаких помидоров. Там, где помидоры, это уже не аджика. А аджика это красный острый перец. Кстати, можете взять и зеленый острый перец, будет зеленая аджика. Чеснок довольно много, грецкий орех. Грузинская кухня очень любит грецкий орех. Даже странно, что его назвали грецким. По соотношению использования в Грузии и в Греции, его вполне можно было назвать грузинским. И травы, базилик, кинза, петрушка и укроп. Были бы мы на Кавказе, возможно, был бы свежий голубой пажетник или еще ряд трав. Но мы сейчас не там, и поэтому такой набор. Хотя не возбраняется и сухие специи добавить, хмели сунели, узха сунели, особенно любим тут кориандр. Я пробовал эти вариации, свежие вкуснее, только свежие пряные травы. Ощущение свежести от джики будет зашкаливать. Подготовим все для измельчения. Я как-то попробовал поначалу не заморачиваться и пхать все целиком в измельчитель. Поверьте, времени и нервов при этом будет больше. Меньше это нарезать травы, петрушку, укроп, кинзу, кинза здесь обязательно. Как и базилик. И кстати, удалить жесткие стебли везде. Аджика нежное и очень острое создание. И то и другое важно в сочной аджике из трав. Нарежем острый перец для облегчения измельчения. Плодоножку удаляем, семечки оставляем. Я беру острый красный перец, длинный, традиционный для нас, Выбирая перец, подбирайте остроту. Чем острее перец, тем острее аджик. Не острый не советую. Что за аджика без остроты? Кстати, семечки, самая острая часть перца в аджике, просто необходимы. Они не поддадутся ферментации и сохранят жгучесть соуса. Чеснок слегка нарежем, ему все равно перемалываться, особо не стараемся. Я пользуюсь измельчителем, раньше использовал мясорубку, но в ней несколько крупнее получается или больше двух раз перекручивать придется. Измельчили, засыпали в емкость для смешивания. Очередь перца. Вместе с семечками, но измельчать не в труху, небольшими кусочками. Дали сок и хорошо. Ссыпаем в ту же емкость. Кстати, желательно не металлическую, та даст быстрое окисление, оно нам не надо. В несколько заходов. Черед чеснока, тот же принцип – мелкие кусочки, дали сок и ссыпаем к перцу с орехом. Теперь зелень. В каком сочетании отдельно вместе не имеет значения. Измельчили до пасты и в емкость для смешивания. И так пока все не перемели. Теперь все это тщательно перемешиваем, это недолго. Пока не смешаем до более-менее однородности, добавив соль. Но этого смешивания недостаточно, соль должна максимально впитаться в массу. Поэтому еще раз измельчим. Смешаем в однородную пасту в том же измельчителе. Наполняя чуть больше половины, иначе к стенкам прилипнет. И тогда придется ложкой помогать. В этот раз складываем в другую емкость, удобную для будущей ферментации. Всю массу переработали, это еще не аджика, но она уже родилась. Перемешиваем и оставляем при комнатной температуре желательно не выше 30 градусов, для ферментации на трое суток. В это время она распушится, вкусы смешаются, появится легкая кислинка. Соленость будет у всего соуса, хотя там всего чуть больше трех ложек соли. Неплотно накрываем крышкой и перемешиваем раз в сутки. По прошествии трех суток достаем баночку. Появилась легкая корочка, это хорошо, это нормально, значит все правильно перемешаем и разложим на баночке которая кстати необходимо хранить в холодильнике хоть год хранить на вкус это ощущение свежести со стартой масло грецкого ореха консервирует свежесть придавая легкую теркость соль во время ферментации наполнила весь соус и это способ употреблять меньше соли не жертвуя вкусом соли а если вы добавите ее в горячие блюда, аромат летних трав наполнит все ваше жилище. Воздушная острая свежесть. Я бы так назвал эту аджику. Приятного аппетита! Или гаамот! Что означает наслаждайтесь. А мы ждем вас на нашем канале. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!